Ты, короче, все правильно, когда ты выставляешь его вперед. Максим. Но ты... Подожди. Но плохо. Макс. Макс, нам видос спилить надо. Блин, ну мы треним сейчас. Макс, ну у нас, ну, типа, канал, все дела. Ну, типа карантин. Слушай, ну давай-то что-нибудь по броскам запишем. По броскам? Давай. Ну да, давай. Короче, привет, друзья. Меня зовут Максим, вы на моем канале, посвященном ИСБ. Мы все вернулись к тренировкам, и вдруг нам показалось, мы долго об этом думали, не то, что мы прямо сейчас взяли и договорились, как вам могло бы показаться. Мы долго об этом думали и решили сделать несколько туториалов на тему, как бросать в ИСБ. Какие броски могут вам пригодиться. Разберем, наверное, парочку-троечку моих любимых, потом Жень побросаем, потом, а потом будем приглашать кого-нибудь, других людей, чтобы мне рассказывали про свои любимые броски. Ну, будет такая рубрика «Арсенал», какие-то технические навыки. Поехали. Сейчас будем разбирать классическую заднюю подножку в том виде, в котором я ее делаю, применимо в наших боях. Это работает как в бугуртах, это работает и в боях 1 на 1, в профбоях, где угодно. Для начала мы разберем этот бросок по классике в самбийских либо дзюдоистских куртках, посмотрим его без оружия, потом попробуем повторить тоже, будучи вооруженным мягким снаряжением, тямбрами, мягкими щитами, а в конце повторим то же самое уже в доспехах, чтобы вы увидели, что это действительно работает. Выполняется следующему. Для того, чтобы осуществить заднюю подножку, нам нужно вывести центр тяжести противника за его опору. В общем-то, как в любом броске. Первое, что нам нужно сделать, нужно оставить ему только одну точку опоры, только одну ногу. Нам нужно одним движением вывести его центр тяжести на одну ногу, на ту, которая ближе к нам, а потом корпус и центр массы вывести за пределы этой точки опоры. Вы левой ногой вступаете шаг чуть вперед и за его переднюю ногу. Как мы видим, дальняя нога потеряла нормальную опору, и сейчас основная масса здесь. Следующим движением нам нужно выбить эту ногу. Классический захват самбо или дзюдо выглядит следующим образом. Одна рука на отвороте, вторая держит противника под локоть и натягивает его. Таким образом. Мы себе такого позволить не можем, потому что у противника нет куртки, а у нас на самом деле нет кистей. Мы не можем его по-настоящему схватить. Я предпочитаю следующий захват. В тот момент, когда рука противника у нас на плече, предположим, мы пропустили удар, мы тут же ее закрываем своей левой рукой, тут рука со щитом, обычно с баклером, и давим локтем себе в центр. Таким образом мы уже сломали ось противника и нарушили целостность его конструкции. Обратите внимание, в тот момент, когда я добавляю движение задней ногой, я выполняю достаточно сильное маховое движение, которое на необлаченном в доспехе человеке, который достаточно легкий, мы с Женей одного веса, он дает большую амплитуду. В доспехах такого не будет. В доспех, скорее всего, ваше сильное маховое движение превратится, ну, в лучшем случае, в толчок, но этого будет достаточно. Когда нога уже здесь. Что делать с правой рукой? У правой руки есть 3 варианта, где она может находиться в этот момент. Наиболее близкий к классике дзюдо рука лежит на спине у противника. Таким образом вы можете воздействовать на его голову вашим плечом. 2 других варианта. Правая рука атакует тоже плечо, что и левое. То есть вы обеими руками воздействуете на одно плечо противника. Она может, скажем, давить вниз, либо она может тянуть снизу. Таким образом. При этом я считаю, что наиболее предпочтительными для ИСБ являются именно 2 последних захвата. Потому что, если что-то пошло не так, мы можем всегда отстраниться от противника, разорвать дистанцию. Более того, в момент осуществления броска, после того, как противник упадет, мы будем достаточно далеко от него, и он не сможет нас захватить. Однако я не рекомендую для ИСБ оставлять правую руку около его левого уха. Вот именно из-за этого. В таком случае мы отдаем ему свою правую руку, и, в общем-то, он может сделать всю ту же заднюю подножку против нас.
Как я и сказал, у бойца ЕСБ отсутствует возможность схватить противника кистью. Поэтому мы не можем использовать те захваты, которые используют самбисты и дзюдоисты, и используем следующее. Мы прихватываем руку, прижимаем ее к себе. Сгибаем локоть противника. Можно немножко потеть, чтобы осуществить воздействие на его руку, чтобы сломать центральную ось. И уже этого практически достаточно для того, чтобы выполнить бросок. Мы занижаем наш центр тяжести, давим на локоть, локоть подкручиваем между вами. Правая рука работает следующим образом. Она ложится сюда, и в момент, когда вы занижаете вашу стойку, воздействуете левой рукой на локоть, она также осуществляет давление. Либо вариант захвата, о котором я тоже говорил. Рука лежит за противником, и теперь вы осуществляете давление правой рукой не на плечо, а на голову. И третий вариант, который в доспехах получается крайне редко, но он тоже возможен, когда ваша правая рука находится под рукой оппонента. Целенаправленно туда лезть не нужно, но такое просто может произойти, ну скажем, когда вы били человеку в ноги, дальше он сменил позицию, закрутился, и вот ваша рука уже здесь. В принципе, ситуацию можно использовать. Как я сказал, супер важно, когда мы делаем заднюю подножку, первым делом нагрузить корпус противника и вывести его на одну ногу, на одну точку опоры, на его переднюю ногу. Потому что если вы этого не сделаете и пойдете в атаку неподготовленную, издалека сразу будете тянуться вашей правой ногой, то вашему противнику ничего не останется сделать, как сконтрить вас и уронить. Если вы не вывели его на одну ногу, а тянетесь вашей правой ногой издалека, то на самом деле вы в супер неудобном положении, вы не в равновесии. Вашему противнику остается лишь делать мах правой ногой и доработать руками. Если ваш противник заходил не настолько издалека, но все еще не загрузил вам ногу, то вы можете сделать отшаг левой ногой и после этого маховое движение правой. Я сделаю или ты попробуешь? Давай. Ты сделаешь. Как это выглядит? Вроде бы и дистанция неплохая, нога уже здесь, но это еще не победа. Жене нужно сделать отшаг левой ногой назад по кругу. Вот. И теперь уже он может делать маховое движение. Но есть нюанс. Некоторые делают заход издалека сознательно. Это часть их, мать его, плана. В таком случае бросок будет выглядеть так. Человек заправил ногу, а следующим движением он своей правой ногой запрыгнет уже за спину, на вашу спину. Махнул. Человек издалека вошел. И вот теперь, когда нога уже здесь. А сейчас мы попробуем сделать это в доспехах. Однако, если я оставлю руку здесь, даже если бросок будет успешным, велика вероятность, что Евгений меня утянет за собой. Так, что, мы поехали? Ну, в принципе, да. Это плохо, да? Я мастер Кен, и сегодня я научился 1000 ударов.